Всем привет, друзья! С вами Саша, и сегодня я научу вас, как правильно выкладывать ролик. Вы должны сначала зайти на свою страничку, зайти на мой канал. Здесь вы должны будете сделать себе фоточку и написать вот или не так, вот так. Здесь вы вот в настройках, вот здесь вы меняете фотографию и называете свой канал, да. Ой. Потом вы можете выйти, можете прямо оттуда нажать на камеру. Вот тут, да. И потом у вас здесь есть ваш ролик. Вот, да. Я уже его записала. Вот вы берете этот ролик. Этот ролик берете, пишите заголовок. Акинатор. Ну, может, у меня не говорится. О, да. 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 Где вы? Там отгадывает. Алису. Алису. Точка. Потом нажимаете далее. Описание. Привет. Да. Давай. Играть, например, можно написать. Где тут Г? Играть. Точка. И здесь точка. Значит, Д. Ой. Просто Д надо убрать. Поставить заглавным. Давай играть. Потом. Вот что-то нет. Все. А потом можно, конечно, обрезать ролик. Чего я делать, наверное, не буду. Можно добавить музыку. Можно спецэффекты. Ля-ля-ля. Все вот такой. Вот тут музыка. Не люблю я музыку добавлять вот сюда. И выкладываете. Потом ждете, пока загрузится. Да, кстати, друзья, я иногда вообще просто неимоверные всякие названия. Вот. Я просто свой ник написала из... Как он называется? Из Роблокса. Ладно, друзья, я вам объяснила, как можно выложить видео. И можно играть. Я пообещала друзьям в этом ролике, который я выложила, я буду хотя бы полчаса буду играть в игру. Опа-на. Хотя бы должна проиграть полчаса, чтобы не обманывать вас. Ой, мамочки. А у меня вернулся домой папа
папа с работы. И вот тут он принес чемодан. И мой кот, Яшка, на него залез и спит здесь на нем. Ты что на нем спишь? Да я не люблю эти ямы. Выйти из игры, да. Ну, друзья, мне кажется, я вам все объяснила. И я буду играть. Присоединяйтесь. Пишите мне в комментарии, в комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всех люблю, всех целую. Ой, всех целую. И пишите мне в игре, что я твой подписчик. И я тогда сразу... Я Саша подписчик. Я Саша Тырон подписчик. И тогда я буду знать и добавлять вас в друзья. Да. И, пожалуйста, не пытайтесь ко мне добавиться, потому что я не могу вас добавить. Я пытаюсь в этой игре вас в друзья добавить. И не хочется. Ну, не хочется, но не получается. Почтовый ящик нет. Ну, всем пока. Всех люблю, всех целую. До новых встреч.